черви вообще все, землю мяс людей, люди вообще все, кто-то ест даже червей. Я очень боюсь насекомых, даже если они не на мне. Я очень боюсь умереть и стать едой для червей. Я очень боюсь многих вещей, но многих и не боюсь. Кто-то боится разлуки, я ее в рот ебу. Я в рот ебу клаустрофобию, пауки. Это тоже нормально, но если они за стеклом, я для них покупаю террариум. Я боюсь умереть, я боюсь умереть, заболеть, что она залетит. С трассы слетит и ебучих ворон с их огромными черными клювами. Я боюсь темноты, тишины, одиночества, струпьев, трупов, боли, качков, нанаболиков, осидки, уколов, врачей, стоматологов. Я боюсь умереть от голода, от переедания, от холода, сгореть заживо, упасть замертво, череди бухих мудаков, блевануть на экзамене. Но страх во мне — это нормально, жизнь же опасная, блядь. Все логично до ужаса, я боюсь, ведь мне просто есть что терять. Не привязывайся, нахуй всех, не жалей, не мечтай, цени то, что